Девчонки, если ваш ребеночек всего 2 раза в месяц ходит в садик, а все остальное время сидит дома с соплями и кашлем, вот я вам настоятельно рекомендую и советую эти 2 чудеснейших средства. Они полностью на натуральных травках. Эпам семерочка, он противовирусный, его хорошо капать в ротик несколько раз в день. А еще Эпам 900 тоже полностью на натуральных травках. Очень быстро проходит от него воспаление. Еще его очень хорошо добавляют в ингаляции. Делать это обязательно. Вдвоем они работают просто замечательно. Запомните, пожалуйста, Эпам 900 очищает бронхи и легкие у ребенка, а Эпам 7 противовирусный. Перед садиком просто закапали и все.